Так, всем привет. Итак, когда мы включаем зажигание, у нас не горит чек. Не гудит насос и не горит чек. А прикол в том, что у нас предохранитель F8. Вот он. Вот его нету. F7 получается. Промер десяткой, тридцаткой. Вот он. Вот он. Предохранитель. Если он перегорает постоянно, когда мы включаем зажигание, и он перегорает, этот предохранитель, выбивает его, и чек опять тухнет, и предохранитель выбивает. Мы что делаем? Сначала мы проверим проводку. Мы лезем, открываем, лезем под сидушку. Вот здесь вот фишка. Сначала мы проверим проводку. Отсоединяем эту фишку бензонасоса. Убираем ее. Убрали. Теперь проверим проводку. Все ли у нас с проводкой нормально. Вставляем предохранитель. Вставили. Он 30-й должен быть, но я поставил 35-й. Это нормально, ладно. Включаем. Насос гудит. Чек загорелся. Ой, насос гудит, говорю. Насос не гудит. То есть предохранитель у нас сейчас не перегорел. С проводкой все хорошо. Замыкания никакого нету. Выключаем зажигание. Если здесь еще нормально, то есть предохранитель не сгорел, с проводкой все нормально, значит снимаем бензонасос. В данный момент столкнулся с такой херней. Вот эта фишка, она болтается. И когда фишку вытаскивали, получается, вот сейчас я поставлю обратно, предохранитель сгорит. Снимаем вот эти болты, вытаскиваем бензонасос, и вот с обратной стороны эта фишка замыкает об корпус. Тем самым там есть две напайки, красная и черная. Вот этот свинец, его просто нужно сошкрябать отверткой. И когда ставите обратно все, толкните, пожалуйста, его вперед, вот так вот, туда. То есть, чтобы он стоял на своем месте. Иногда он вылазит и начинает замыкать. И поэтому перегорает предохранитель. Вот так вот. Пока начинаю вот свой обзор по счету Delonexi. Подписывайтесь на канал. Всем пока.